Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў сумесным праекце Еўрарады і Е-прамовы. Сітуацыя, калі ў краіне не працуюць законы, а розныя прэзідэнцкія указы і дэкрэты маюць больш сілы за Канстытуцыю, юрысты называюць правовым дефолтом. Менавіта такая ситуация, по их словах, и склалася сёння у Беларусі. А ў такім разе, навошта нам як ініцыяваная уладамі канстытуцыйная рэформа, так і, да прыкладу, вывучэнне канстытуцыйных прынцыпаў беларусамі. Ці ёсць сёння ў беларускім грамадстве патрэба ў якіх-небудзь навучальных курсах на гэтую тэму? Пра ўсё гэта і шмат што іншае мы сёння і пагаворым. Са мной на сувязі юрыст, былы шэф-рэдактар часопіса з адпаведнай назвай «Юрыст» Максим Половинка. Добрый день, спадар Максим. Здравствуйте. Спадар Максим, давайте вось, можа быць, з самага пачатку і з гэтага і пачнем. А вы згодныя з тым, што у нас зараз назіраецца вось менавіта гэта правовы дэфолт? Если говорить лично о моем мнении, да, я согласен с тем, что это можно назвать правовым дефолтом. Ну, наверное, не по той причине, по которой вы сказали, немножечко здесь вот как буду таким скучным юристом, немножечко откорректирую. На самом деле в ситуации, когда декреты и указы важнее законов, причем у нас, надо понимать, все декреты временные, только такие декреты могут иметь силу больше, чем законы. Она, давно, со времен изменений 96 года. Правовой дефолт заключился немножечко в другом, в том, что право перестало применяться, а стало применяться очень-очень избирательно. К одним правоотношениям право применяется, к другим правоотношениям право не применяется. И отсутствие вот этой вот единства, отсутствие вот этого вот понимания, это и есть правовой дефолт. То, что право в какой-то момент, выключилось. Скажем так, выключилось. И никакие институты не поддерживают это право, ни один институт не сработал. Единственный институт, который я могу назвать, который сейчас работает эффективно, это адвокатура. При том, что очень интересно все развернулось. То есть, если раньше адвокатура зачастую воспринималась как дорогостоящие посылки с волей в СИЗО и обратно, то сейчас совершенно другая история. Честные люди сражаются за то, что верят. Это вот, если говорить так вот о правовом дефолте, о ситуации с правом в стране. Вот цікава, может быть, мы крыху так у бок, але я думаю, что важная тема все ж таки, на ваш погляд. Вот вы сказали, что адзіны інстытут, які працуе, адвакатура. Але мы бачым, что вот калі не працуюць іншыя сістэмы, я маю на увазе, напрыклад, судовая сістэма, то адвакату даказаць тое, што яго падабаронны не вінаваты у гэтай сістэме немагчыма. Мы бачым, да прыкладу, прысуд, які быў вынесены нашаму калегу, журналісту Ігору Ільяшу за ўдзел у масавым мерапрыемстве, на якім яго нават не было. И вот як же ж працуе сістэма, калі іншыя не працуюць? Я вас понимаю. Это опять-таки уже мы можем, в принципе, в какой-то степени переходить к тому проекту, о котором, наверное, мы будем сегодня говорить, вот нашему проекту по продвижению конституционных принципов, конституционных ценностей. Но, да, действительно, вы говорите о том, что адвокатура не может делать, не может обеспечить тот результат законности. Да, адвокатура – это институт, являющийся частью большого глобального института правосудия. И когда я говорю, что адвокатура работает, значит, адвокатура выполняет те функции, которые она должна выполнять. К сожалению, адвокатура не отвечает за результат, как она будет выполнять. Они могут только отвечать за то, что они будут делать. Знаете, извините, вот как Стивен Кови говорит, действуй не в сфере своих волнений, а в сфере своего влияния. Вот адвокатура хорошо и правильно действует в сфере своего влияния. Не раскидывается на истории, как они могут, как они делают. Берут и делают. Конкретные персонали, конкретно уважаемые люди снимают шляпу. Добра, а у тым, што Канстытуцыя на сёння не працуе, вы згодныя? Тут, опять-таки, переходя к конкретике, надо говорить, что не только Конституция. То есть, в принципе, какие-то конституирующие принципы, конституирующая основа, вот эта вот ткань, человек, общество, государство, она разорвана в клочки.
Вот. Понятно, что в Конституции не все закрепляется. В Конституции закрепляются какие-то некие общие принципы. И даже мы очень долго шли к этой истории. Было даже такое вот веяние, что если человек написал в своем иске, в своем заявлении, в каком-то процессуальном документе упомянул Конституцию, то значит это плохой юрист. Даже вот такое было. Представляете? Хотя Конституция в многих правопорядках документ прямого действия. Я не специалист по конституционным правам, но я понимаю, что если мы не можем сослаться на Конституцию, значит, наша позиция что-то не то. Вот сейчас понимаю. Я тоже был таким, тоже понимал. И мы сейчас на очень-очень таких, назовем, обидных, местами кровавых примерах начинаем изучать те вещи, которые в стандартных юрфаках проходят вскользь. Права человека, конституционное право, международные процедуры, опять-таки, те же институты, судоустройство более глобально, как институты правопорядка. И все это оказалось очень важным. Вот сейчас оно оказалось очень важным. И мы сейчас будем переписывать учебники по всем этим предметам на будущее и переписывать, наверное, учебную программу, чтобы не получилось такой истории, как сейчас. Вот. А что касается не работы, да, не работает. Но Конституция – это верх. Ну, вось і атрымліваецца, што вы зараз выйшлі, у вас нарадзілася ідэя стварыць праект, каб знаёміць людзей, грамадзян Беларусі, звычайных, шараговых, усіх беларусаў. То есть даваць ім такую канстытуцыйную пісьменнасць, скажем так, каб яны ведалі канстытуцыйныя прынцыпы, па якіх працуе Канстытуцыя. Я так як чалавек далёкі ад ўсяго гэтага, так як магу, так і фармулюю. Вот, будете нашим первым слушателем. Да, тым не менш. Читателям. Да, я поясню. А калі не працуе, як вы самі зараз пагадзіліся, то навошта нам гэта вывучаць, не працуючы механізм? Ситуация намного сложнее, намного тяжелее. Начну с небольшого дисклеймера. Я должен его произносить каждый раз, потому что в каждое подобное обсуждение приходят пионеры, начинают рассказывать о том, что смысл менять законы, смысл писать что-то, смысл учить что-то, если все равно это не работает, надо там менять людей. Да, я понимаю. Любой закон, любая письменная норма должна иметь аппарат, определенный ее исполнение, определенные институты, которые этот закон притворяют в жизнь, определенные связи, определенную силу за собой. Я это все понимаю. И все, что вот мы сейчас говорим, в какой-то степени это на будущее. Что в тот момент, когда нам придется заново перекраивать все устройство, это ж не просто переписать законы, это пересоздать институты. Пересоздать новый институт адвокатуры, он должен быть другим. Пересоздать институт СМИ как части независимого контроля за государством. Эти все институты надо пересоздать. Одним законом здесь не обойдешься. И на это все должен быть хороший такой консенсусный подход. И плюс должен быть определенный карт-бланш. Люди должны это принять. А как, извините, говорил Вася Кроликов в фильме «Ширли-мырли», я могу принять, если я могу понять. Он говорил, простить, правда, но принять и принять то же самое. То есть, и поэтому родилась такая вот мысль, идея, что неплохо было бы людям, которые вот 26 лет относились к законодательству как к чему-то спускаемому волшебникам из башни слоновой кости, не влияет на жизнь, что на это обращать внимание. Сейчас запрос на это появился. И идея проекта рассказывать о вот этих вот, обучать, рассказывать, просвещать, конституирующим вот этим вот признакам, какие вот эти вот принципы, как они работают в других странах, как они влияют на экономику, какие институты должны поддерживать ту или иную норму права, какое место у СМИ в нормальном государственном устройстве, какое место занимает адвокатура, почему она нужна, чем должен заниматься Верховный суд в нормальных устройствах. Это цель этого, чтобы люди принимали, люди видели смысл в том, что придется делать, и максимально поддержали, потому что процесс будет непростой. Процесс будет очень непростой. Что поменять, как заново сплести эту ткань человека, общества, государства, как переделать. Я сейчас буквально секундочку, перейдем к следующему вопросу. Я сейчас не говорю о таких вот глобальных принципах, как, например, разделение властей. Они уже стали очевидными, их можно даже опустить в какой-то степени. Но из каких частей это состоит? Почему, например, неправильное решение суда – это не повод писать жалобу на судью, а то, что суд
реально наблюдает за ситуацией столкновения различных прав, различных регулирований и должен искать решение, а его кто-то может сверху исправить, и это нормально. Вот это надо людям объяснять, людям рассказывать, вот эти вот принципы, вот эту вот составляющую. Ну, таким чином, вось ўсё ж таки распачынаючы свой праект, як вы будете выходзіць, як вы будете тлумачыць людям, навошта ім это трэба і што вы ставіце за мэту? Да, хороший вопрос. Ну, проект, я сначала думал, что это достаточно будет такой частный проект в рамках, условно, одного там YouTube-канала, где я буду приглашать достаточно много связей, понимания, кто что может сказать, из зарубежных экспертов, из российских. Но когда я объявил в этом проекте, очень много людей обратилось, что давайте и затронем и образование, давайте затронем здравоохранение. И стало понятно, что, в принципе, как таковых дискурсов за пределами чиновничьих кабинетов на самом деле в Беларуси не было. Не о том, как образование должно быть устроено, что это. Простой вопрос. Образование – это услуга или это право? Если это право, то почему мы требуем у человека там отработки? Либо государство обеспечивает образование, либо государство оказывает услугу. Но если это услуга, то совсем по-другому надо строить взаимоотношения между заказчиком и исполнителем. Ну, это такой верхнего уровня, это мы будем, естественно, с специалистами, а не специалистами вообще в этой области, так пообщавшись с теми, кто заинтересован. Вот. Проект, в принципе, предполагает под собой создание различного рода информационных материалов в разных форматах, разных формах, и видеоканал, и сайт, который будет брать по одному принципы и рассказывать. Конечно, выход на такой, назовем, офлайн тоже присутствует. Планирую однозначно выйти на аудитории студентов, потому что студенты-юристы, они тоже, немножечко не лишены. Нас учат очень сильно позитивистскому праву, по отношению к праву. То есть, как написано, так и надо делать. А то, что написано, это вещь изменяемая. Из нее лепить надо. Ее надо понимать. Надо понимать, какое место европейские принципы занимают в этом всем. Вот. В разных форматах. И будем рассказывать. У меня ближайшие темы, которые меня очень, например, интересуют, рассказать людям. Я просто прямо впрыгну сразу. Оценка регуляторного воздействия. Сложные слова, но мир давно пришел к тому, что написанный закон в кабинете чиновника, он всегда ограничен, он всегда однобокий. Он отражает взгляд кабинета чиновника. Закон, нормативный акт. И придумали такую вещь, что если этот же нормативный акт, этот же проект качественно, правильно обсуждать, анализировать совместно с теми, кого этот нормативный акт будет регулировать, например, регулируем область пива, значит, надо с пивоварами встречаться. Регулируем область, добычи, надо спрашивать. Понятное дело, что они должны быть однобоко, должны быть многопланово. Соответственно, при реальной обработке интересов, при сборе интересов и при их анализе выходит нормальное развивающее законодательство. Это должно быть закреплено. У нас этому посвящено 1,5 строчки. И выглядит это так сейчас. 1000-страничный документ бросают в ассоциацию, завтра ответ. Это профанация. Это не так работает. Плюс, есть ассоциации, но люди-то сейчас простые, в этом практически не участвуют. Мы знаем только один формат – общественное обсуждение застройки. Другого нет. Но люди, они и потребители, люди, они и участники каких-то дорожного движения. Под это все должно создаваться не только законодательство, но людям еще надо объяснять, должны создаваться структуры, системы, институты, которые будут собирать эти мнения, потому что оно само по себе не будет работать. Под каждое право должен создаваться институт. У нас сейчас очень интересная ситуация, на самом деле. Мы сейчас находимся в той ситуации, когда, прежние институты, конечно, они все, назовем так, обанкротились. Нам нужно будет пересоздавать. И мы сейчас можем, я верю в это, что мы можем создать новые, совершенно рабочие институты, которые нам позволят fly to the moon в течение 10 лет. 10 лет, я уверен, fly to the moon и экономика на уровне эстонской, сингапурская, конечно, фантастика, но на уровне эстонской я верю в это, что мы можем, если у нас будет построены будут инструменты. И люди должны верить. Таким чынам атрымліваецца, што перш пакуль такі практычны момант,
вось гэты ваш YouTube канал ці сустрэчы, гэта не вы будете адзін сядзець Нет, і конечно. ўсё тлумачыць, вот як чалавек, які разбіраецца ва ўсім ад пачатку, ад таго, як садзіць бульбу і заканчиваючы як запускаць андронны коллайдер. Да, конечно же нет, конечно же нет. Ну, понятное дело, что я тут, конечно же, выступаю как организатор, и после того, как просто пришло очень много предложений, понятно, что нужно под это тоже создавать какую-то определенную структуру, какую-то команду людей, по разным направлениям, приглашать экспертов. Конечно, есть такая проблема, очень интересная проблема. В Беларуси экспертов немного. То есть у нас не было потребности на качественные анализы тех либо иных сред, тех либо иных отраслей. Ну, то есть я не знаю, как выглядит сейчас, допустим, ну, возможно, люди, которые в этой сфере работают, но как выглядит эксперт по построению медицинской отрасли, я не могу сейчас сказать. Будем искать. Будем приглашать иностранных экспертов для рассказов о том, как оно может быть устроено, как работает та или иная ситуация, какие принципы за этим закладываются. То есть понятное дело, что, естественно, это в первую очередь только какая-то экспертная деятельность, тем более, что есть очень много признаков, что нам хотят помочь. Хорошо помочь. То есть, ну, вписаться. Эксперт это всегда дорого. Эксперт это всегда, ну, тяжело. Это всегда люди, которые положили полжизни на то, чтобы изучить что-то, понять что-то. И, ну, они непростые. И у нас сейчас в Беларуси очень хорошая возможность. На нас все смотрят, нас любят, и нам очень хотят помочь стать богатой, очень развитой страной. Вот. Я, может быть, добавлю еще буквально пару слов еще о том, что есть очень разноуровневая информация на самом деле. Вот мы говорим я говорил большую часть о том, что что мы хотим рассказывать, назовем так, населению, народу, что ли. Вот, хорошее слово, но, к сожалению, в последнее время коннотации такие не очень. Людям. Есть еще другой уровень, например, вот практически вся практика Европейского суда по правам человека – это всегда практика поиска балансов интересов общества и личности. То есть это не просто там сели и по запятым определили, кто прав, кто виноват. Это всегда поиск. Можем ли мы ограничить? То есть личность имеет право, либо общество может отказать. И где вот этот баланс, это тоже огромная часть, которой у нас вообще дискурса нету. У нас в Конституции в 4 или 5 местах употребляется отдельно интерес государства, отдельно интерес общества. Как выглядит интерес государства, отличающийся от интереса общества? Ну, часто мы видим как, но вообще глобально, как так, ну, что это такое? Это все туда же, это все ту же копилку вот этой вот ткани. Кто у нас во главе интереса, кто у нас в фокусе? Это вот все надо людям, мне кажется, объяснять, людям рассказывать, потому что, ну, пока не трогало, это было неинтересно. Сейчас тронуло, сейчас это интересно, сейчас нужны знания. Зараз вот наконт запатрабаванасці гэтай тэмы. Калі вот я звярну увагу на ваш допіс у Фейсбуку, дзе вот вы выйшлі з гэтай ідэяй, вас там падтрымалі. Але я так звярну увагу, што найперш падтрымалі юристы, вот ваши коллеги, там вот Людмила Чекина, там, о, молодец, давай, все правильно, так и трэба. А калі казаць про звычайных беларусаў, вот як вы думаете, ёсць у іх запатрабаванасць у адукацыі вось менавіта ў гэтым накірунку? Я так скажу, меня поддержали юристы, потому что мои подписчики юристы вообще-то. Ну, подписчики, друзья, ну, это профессия обязывает, это такой след профессии. Да, я проводил не глубокие, но пару беглых таких вот опросов на тему, насколько людям это интересно, насколько простые там, это в локальных чатах было, тоже получил достаточно большую поддержку. Плюс наблюдал эту историю, что сейчас идет какой-то вот попытки пересобрать катосы вот эти на локальном уровне. Вижу, что тоже есть разрыв между пониманием и желанием. Этот разрыв, ну, даже не пониманием, желанием, извините, между желанием и возможностями. Тоже надо вот рассказывать, тоже надо давать знать. Ну, могу только ссылаться на беглые опросы. Вот так скажу. А дальше война план покажет. Ну, галоўнае, да, увязаться в бойку, а там будем разбираться. До речі, вось один з ваших коментатораў, Сергеевич,
піша, што трэба больш увагі надаваць эканоміцы, ну і тлумачыць чаму, каб даць людзям разуменне, што дзяржаўных грошаў не бывае. Ведаеце, я вот калі гэта прачытаў, адразу узгадаў такую, што вот думка, якая перакананне нават, якое ёсць у большасці беларусаў, асабліва, скажем так, бюджэтнікаў, что вот мне пенсию платит Лукашенко. Да, Лукашенко повысил пенсию. Да, вот нам Лукашенко поднял зарплаты. Я заўсёды вот кажу, вот Лукашенко вот взял со своей кишени, достал и заплатил тебе пенсию. Да? Вот про что это сведчыць? Вот людям не давали гэту информацию, люди не цікавіліся, ці наўмысна нейкім чынам вось менавіта гэты тезис, что вот Лукашенко вот вам все дае, он просовывался. Ну, я думаю, это в первую очередь связано с отсутствием видимых проблем за предыдущий период жизни. То есть, когда эта вся ситуация нынешняя, это насилие не касалось обычных людей, то ну, мало кого беспокоило, куда уходят налоги. Ну, кроме тех бизнесменов, которые знали прекрасно, что для того, чтобы заплатить человеку $100 зарплаты, этот человек должен принести как минимум $200 выручки. Потому что все остальное это просто налоги. То есть, ну, каждый человек стоит в 2 раза больше, чем его зарплата. Да? И бизнесмены это понимали, и почему сегодняшнее ядро протеста это как раз-таки бизнесмены? Они прекрасно понимают, что кто здесь кого кормит, и откуда берутся ресурсы, кто кому платит зарплату, кто кому платит пенсию. И да, действительно, это достаточно серьезный фактор просвещения, на мой взгляд, это вот, ну, налоги. И я лично вот, опять-таки, я говорю сейчас как не как эксперт и не как человек, который будет впихать в эту сторону там сам проект, рассказывать. И мне кажется, что у Беларуси будет очень эффективное будущее, если мы развернем вертикаль вниз. То есть если мы поставим в качестве критерии эффективности работы органов власти, местных органов власти не удовлетворенность начальника, а удовлетворенность, наоборот, населения, их оценка, и участковый будет премию получать по результатам СМС-голосования своего района, ну, я очень утрирую, но, как говорится, у каждого утрирования есть своя доля правды, вот тогда у нас начнутся другие вопросы. Тогда каждый человек, который... будет, во-первых, ценен человек, который зарабатывает, который может оставить больше налогов на этой территории, когда люди будут понимать, что за этим стоит, когда будут понимать, почему надо вот это разрешение дать бизнесу, почему надо биться за то, чтобы не закрыли вот этот магазин, не закрыли вот эту вот там парикмахерскую, там дать какие-то льготы. Когда у нас идет обратный разворот, то, ну, конечно, никакой эффективности траты налогов, никакого чувства, на что это идет, ну, нету. И, ну, вообще, это Сергей Сергеевич, это мой брат родной. Он просто, когда ему исполнилось 40 лет, решил Сергеевичем начать называться. Вот, это все знают мои подписчики, поэтому не открываю какой-то тайны. Вот. И да, действительно, я поддерживаю, что налоги это, ну, та кровь, которую мы отдаем государству, и эта кровь должна почти расходоваться нормально. Правильно. Мы, если напрямую финансировали тот же ОМОН, через 2 дня ОМОНа на улице бы не было. Вось таксама ваш каментатор Алекс Машанскі піша: ідэя вельмі крутая, бо людзі вельмі часта не разумеюць, што дэмакратыя гэта не толькі змена улады. І вось тут сапраўды, в прынцыпе, маё пытанне такое, з чаго я і пачынаў фактычна вас тут так падкалываць з аднаго боку, што, маўляў, вот зараз Канстытуцыя не працуе, законы, прававы дэфолт, законы таксама, вот, як вы там разумна так выказаліся, не працуюць, а... Выключены. Да, хай будзе так. І вот сёння вы мне расказалі всю правду про конституцыйныя прынцыпы. Я вот ведаю гэтую ўсё. І што? І думаю, ну вот даведаўся я, і што? І на што яно мне было? Ну, за эту часть я не отвечаю. Это, ну, я, наверное, это пускай другие структуры занимаются вопросами, как это применять, но мне почему-то кажется, что когда человек знает, как выглядит то будущее, в котором он может быть, он будет хотеть сильнее, хотеть больше, хотеть лучше. И я, наверное, вот эту вот составляющую очень хочу, ну, реализовать. Когда понятно, что когда есть
понимание необходимости там, защищать свои интересы, когда есть понимание необходимости, что у нас может быть по-другому, что мы должны сравнивать не зарплату в Беларуси в 2010-2020 году, а соотношение рост зарплаты в Беларуси и Литве в 2010 году и 2020 году. То есть идет очень серьезная подмена очень больших понятий. Понятно, есть закон экономики, макроэкономики. Любая экономика растет. Это закон. По-другому не бывает. Любая экономика растет. Если там нет войны, там еще чего-то, любая экономика растет. Мы просто должны были вырасти с 2010 по 2020 год. Но вопрос, с какой скоростью и что способствовало этому, что нас тормозило. И вот понимание, чего мы должны хотеть, понимание того, что у нас неправильно, наверное, в какой-то степени порождает желание задавать вопросы, желание просить, желание требовать, желание писать, желание включаться. Опять-таки, очень важная часть. Ни один закон не работает без институтов. Институт – это... я не институциональный экономист. Это есть целое направление, это очень важно, но без него мы не обойдемся. Однозначно оно будет тоже присутствовать в наших этих встречах и записях. Но институт – это что-то, на что должны тратиться ресурсы. Если человек отказывается, например, участвовать в обсуждении какого-то проекта нормативного акта, то он должен понимать, что за него его сделают. Имеется в виду, сделать не такой, какой ему нужен, а какой он будет. Есть понимание, например, что надо участвовать в этих процессах, он будет участвовать в этих процессах. Есть понимание, что надо, видишь нарушение, надо потребовать его устранения, он будет это делать, это все будет способствовать развитию. То есть тут цель не просто изменения, а желание участвовать в этих институтах, желание участвовать в этих действиях, организациях, в этих проявлять активность. И мне кажется, что сейчас мы на той стадии, когда эта активность уже, запрос есть на эту активность, вопрос только как, вопрос только где и почему это все является обоснованным. Дать этот инструментарий, почему это обосновано и как можно сделать так, чтобы экономика росла. Ось сапраўдны юрыст так адказаў, што можа быць і правільна, але не кожны адразу з першага разу зразумее. Тым больш напісаў у сваім допісе все так доходліва, на што я і зачапіўся. Я працытую просто на мове арыгінала, што на холеры менять законы, коли все одно их никто, если все равно их никто не соблюдает. Но это все на потом, когда надо будет заново пересоздавать государственность, правила игры. А мы можем прийти к этой точке очень не готовыми. Размова-то ідзе про тое, что змены-то будут, режим зменится. Давядзецца ўсё адно всю гэтую сістэму, всю эту машину менять, переформатовать. И мы пришли до этого момента, когда трэба менять. А люди уже готовы, люди уже понимают. А без вас были бы не готовые. Без меня это слишком громко. Я, конечно, очень буду стараться прикладывать свои силы. Не хочу быть там с комплекса Наполеона. Но мы будем очень сильно стараться. Я уверен, что это будет востребовано. Да, я скажу, что, конечно, меньше всего хотелось бы смены царя. То есть очень не хотелось бы смены царя. То есть мається на увазі цара на цара. Да, чтобы ограничил смену царя. У нас, опять-таки, наверное, повторю, у нас идет революция, но революция ценностная. Не та, которая там на улице с вилами, а ценностная революция, а на головах. То есть эта ценностная революция, ее нужно вооружить знаниями. Я так себе говорю, что когда эта ценностная революция вооружена знаниями, то будет ли карт-бланш на какое-то временное ухудшение состояния? Будет ухудшение. Извините, хоть голосуйте против, хоть как, но не будет у нас того же уровня занятости в промышленности, как сейчас. Если весь мир давно работает на роботах, и сборочный цех не люди, а роботы, то мы должны это делать. Мы должны это делать. Но тогда на одного человека будет однозначно приходиться гораздо больше добавленной стоимости, когда это все будет вложено, когда будут созданы соответствующие на соответствующих производствах будет все это поставлено. У кого-то будет падение. Но мы должны сделать так, чтобы, во-первых, было доверие, а доверие, опять-таки, из-за знания. Долго на лозунгах «верьте нам», не проскачешь. Да? Долго не проскачешь. Поэтому эта вера, это понимание, эта поддержка, даже где-то втягивание в эти процессы, такие цели у таких проектов, я думаю, что их будет много.
Яшчэ цікавы момант, я просто, можа быць, крыху не па тэме, але па тэме вашага, тым не менш, допіса. Вы тут пішаце: такім чынам, каго люстрыраваць мы ўжо ведаем, а як жыць, чым замяніць выканкамы і адміністрацыі, пакуль невідавочна. Не так давно у мяне была размова з вашым калегам, юрыстам, адвакатам Михаилом Кирилюком, калі мы там абмяркоўвалі судовую сістэму, і ён кажа, што патрэбная будзе люстрацыя. Вельмі шмат суддзей сябе скампраметавалі, і іх трэба будзе просто за тое, што яны зрабілі, выводзіць з прафесіі, скажем так. Я его спытаўся, а замяніць ёсць кім? Вот можна сказаць, все звольненыя, а на іх месцы. Ён кажа, будзе. Я да вас просто вот іншае. Вы шмат зараз казалі пра тое, што сістэма не працуе. Шмат давядзецца сапраўды вот некаму выставіць прэтэнзіі за тое, што як яны дзейнічалі раней. А замяніць ёсць кім? Канстытуцыйны суд той же самы, судовую сістэму, яшчэ іншыя сістэмы. Вот вам бачыцца, як вам бачыцца просто? Я очень давно напрямую не связан с этими системами. Я не знаю ни настроений. Я знаю про часть увольнений там по указам. Ходят слухи, что еще один очередной большой-большой указ с судьями, которые сказали нет. То есть я полагаю, что такие люди есть. Такие люди есть, которые могут это делать. Есть очень такие серьезные проблемы. Они начались не вчера, если брать, например, там какую-то судебную систему. Например, очень стандартный путь в судьи выглядит так сейчас, судьи общего суда. Очень стандартный путь. Опять-таки, не проводил исследования, не знаю, сколько это процентов, не могу сказать. Но вроде как достаточно стандартный путь. Секретарь судебного заседания, заочный юрфак, судья. С перетягиванием всех привычек судьи, у которого работал секретарь, без серьезного изучения вопросов юридической этики, без серьезного изучения трудов. То есть задача получить диплом. Не стать юристом, а получить диплом, чтобы пройти по квалификационным требованиям. С наследованием так себе форм документов. То есть тут проблема она даже не в связи там, с тем, что там кто-то так, кто-то не так. Конечно, там проблемы такие вот присутствуют. Кадровая проблема, она очень большая. Нагрузка огромная. Многие просто не выдерживают этой огромной нагрузки. Напрямую говорить, что там вот эта там иллюстрация, нет, это не моя задача, это я не ставлю себе сейчас такую цель. То есть, если смотреть на опыт стран, которые проходили бархатные революции, то, конечно, этот процесс, он неизбежен. Отрицать его, это было бы отрицать историю, отрицать исторический опыт. Я не буду это делать. Вот. По поводу того, кем заменить. Конечно, во всех странах судебная система – это вершина юридической карьеры. Это в конце жизни Верховный суд, умудренный человек, поработавший там, и там, и там, приходит и действительно, знаете, как вот есть такое определение, оно не всем понятно, но оно хорошее, что право – это искусство справедливости. То есть это не то, что там взять закон, почитать и применить. Нет, право – это искусство справедливости. И это искусство максимально в суде проявляется. Это очень, очень длинно и очень обтекаемо. Да, действительно, в настоящий момент нет никакого понимания, что, условно говоря, что делать там с системой госуправления, с вертикалью. Не в том смысле, что куда... Я вообще не трогаю вопрос применения мер наказания. Я говорю про то, что не может за одну секунду выключиться исполком. Не может. Там. Есть куча рабочих вопросов, куча действий, которые они делают каждый день. Да, выросла система излишнего регулирования, выросла система излишнего давления, когда там без исполкома некоторые вопросы вообще не решаются. Да у нас даже бизнесмены, извините меня, разбираются, где они в суде, в исполкоме. В исполком жалуются друг на друга. Это все очень длительно. И вот это сейчас ломается. Вот это очень важно, что ломается в головах. Что мы, что исполкома нет. Все, нет, мы. Это самое важное в происходящем. На заканчэнне, коротко. Одно пытанне таксама крыху адцягнутае. Вот это прапанаваная ўладай канстытуцыйная рэформа, яна патрэбная, на ваш погляд?
На мой взгляд, в этом вопросе есть два утверждения, вот так я скажу, как юрист. В этом вопросе два утверждения. Сама по себе конституционная реформа нужна. Это однозначно не отменяет ответ на вопрос, что нужно менять людей. То есть есть ответ на один. Сначала нужно менять людей, которые выполняют законы, назовем так. И нужно работать над Конституцией. Это процессы два параллельных. Нужно делать и то, и другое. Когда из двух процессов выбирается один, то он становится ущербным. Ну, поменяли и поменяли. Какая разница, какую Конституцию не выполнять? Да. Ложки месцамі перасунули, як мы это любим говорить. Ну и калі чакаць запуску вашего проекта? Так, я очень надеюсь, что уже на следующей неделе запишу два подкаста. Мне первая тема, которая мне очень нравится, я уже говорил про нее, оценка регуляторного воздействия. Будем рассказывать людям, что инструмент уже даже сейчас есть, просто под него рабочих институтов нету. И мне очень нравится тема открытых данных. Вот буквально чуть займу 3 минутки. Есть целая европейская хартия открытых данных. Открытые данные – это не просто там, что можно прийти в исполком, поставить свои дела. Открытые данные – это когда данные о деятельности госоргана, о том, что он принимается, какие там сведения, какие решения, все это выкладывается в общедоступно машиночитаемом виде. Наша соседка, очень ближняя, Украина, она вообще в мировых лидерах по открыванию, ну, по скорости открытия данных. И у них столько появилось замечательных сервисов. У них действительно, вот у нас поручают государству делать электронное правительство, там открытое правительство, и это хромает. А у них просто они открыли, и дальше уже начало сообщество этим всем заниматься. Уплата налогов по интернету, да. Уплата штрафов по интернету, да. Государство к этому не приложило ничего. Оно просто открыло сведения. И мне это тоже очень нравится. Это тоже такая открытая штука. Вопросов много. Там, например, хочется людям, например, донести, почему у нас неправильная система вообще судебной проверки задержания людей. То есть у нас можно любого человека, вообще любого, бизнесмена, миллиардера, там, не знаю, супер-пупер человека задержать на 3 дня, и никто с этим ничего сделать не может. Даже если статья не предусматривает лишение свободы, на 3 дня задержать всегда можно. Потому что судебная проверка заключается только в проверке того, соблюдены ли формальные основания. Дали ли адвоката, своевременно ли дали на подпись, и все. И никто не проверяет, допустим, обоснованность этих вещей. Никто не проверяет, действительно ли его надо задерживать. А это же всегда в пятницу вечером. Если в пятницу вечером вызывают на допрос, все, это понятно. Выходные в ИВС. Это неправильно. В нормальных правопорядках оценка судом обоснованности подозрений является намного более важным, чем соблюдение формальных признаков. Что дали на подпись или не дали. То есть ты, задерживая, должен показать, что это он, его преступление важное, он может что-то сделать не то. Это надо людям объяснять. Мало кто этого знает. Бизнесменам начинаешь рассказывать о том, что, ребята, да вы хоть в доску ошибитесь, 3 дня вы будете сидеть. Вот хоть не знаю, хоть признайте там 30 000 раз, вы будете 3 дня сидеть. Мало кто это знает. Это надо продвигать. Это надо тоже, чтобы в тот момент, когда будем менять, чтобы они дали эту поддержку. Таким чынам, сачыце за навінамі і будете ведаць шмат цікавага, што тычна законаў, законнасці, канстытуцыі, канстытуцыйнасці і ўсяго астатняга. Юрыст Максим Половинка будзе вас адукаваць. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Слухайце і глядзіце нас.